Спасибо, Александр Викторович. Господин Годжик, а вы, по-моему, рано. Вы решили, так сказать, тоже поменять регламент самостоятельно. В порядке? Ну, ничего страшного, инициатива она. А, я думал, что я сейчас или. Не, все Нет, все хорошо. Ну, по, по... по программе. По программе должен был Алексей быть, Алексей. Я же говорю, Спасибо. У нас второй день полон ну, неожиданности и приятных сюрпризов. Поэтому надо, ну так сказать, вы в тренде. Ну, это, в принципе, будет продолжение того, что сейчас мы говорили. Да. да хотел бы отметить, компания EJ Trading одна из, так сказать, немногих фирм, которые наращивают импорт. Я ничего не ошибся? Вы нарастили? По Немного, да. Да, да, по итогам года нарастили импорт продукции Шервин Вильямса, еще ряда торговых марок, которые Ну, тех торговых марок, которые мы представляем и которыми занимаемся. Вот, и, соответственно, на общем фоне, так сказать, падения импортной продукции вы показываете блестящие результаты. И с удовольствием хочу вас представить культура работы с лакокрасочными материалов, инвестиции в свою экономику. Сергей Годжик, AGA Trading. Спасибо. Добрый день, уважаемые господа. Тема доклада «Культура работы с лакокрасочными материалами. Инвестиция в свою экономику». Тема не предполагает большого количества графиков, снимков, слайдов. И вроде как все понятно из названия. Но у украинского потребителя краска не ассоциируется с чем-то дорогим и престижным. Поэтому культура работы с лакокраской ⁇ это та проблематика, с которой приходится сталкиваться в процессе работы. Современный рынок красочных материалов требует экологичных и качественных материалов. Мировые тенденции в области экологии, сохранения окружающей среды, здоровья человеков влияют на спрос потребителей, даже в тех странах, в которых эти вопросы не, стоят не особо остро. И на примере Украины это в этом году принятие закона о снижении лосс. К сожалению, экономический кризис в стране вынуждает покупателей более бережно обращаться с деньгами и покупать более те материалы, которые они могут себе позволить на сегодняшний день. И экономика в основном повлияла на продукты премиум-сегмента, если мы берем лакотраску. Но по-прежнему потребитель хочет получать максимально качественные товары, но за меньшие деньги. И удовлетворить этот спрос вполне могут отечественные производители, если готовы к производству прогрессивных лакрасочных материалов, экологически безопасных, экономически эффективных и высококачественных. Качество и безопасность материалов ⁇ это то, что дает продукту большое преимущество на рынке. Самыми перспективными и заслуживающими особого внимания материалами являются материалы на водной основе. Производители архитектурных красок сегодня пытаются максимально минимизировать вредное испарение летучих органических соединений из красочных консистенций. Достигается это за счет меньшего количества растворителей. Но наряду но наряду с безопасными растворителями могут использоваться и другие низкосортные и токсичные компоненты. Поэтому называть все водорастворимые лакрасочные материалами лакрасочные материалы экологически безопасными ошибочно. Поэтому сейчас, как никогда, важно отечественным производителям лакрасочных материалов перенимать опыт разработки и производства прогрессивных продуктов. У известных европейских и мировых производителей. Признаком высокой экологичности продукции на сегодняшний день, если брать мировые, мировой уровень то это не только безвредность материала, но и положительное влияние материала на здоровье человека или в целом на человека. Как это? То есть краска не только не вредит но и оказывает положительное влияние. На примере наших материалов, буквально очень кратко, два материала, которые могут показать это как пример. Краска Harmony не только содержит нулевое содержание лос, но и дезодорирует и уменьшает формальдегиды в помещении. И следующая... и следующая позиция – это краска, которая убивает до 99,9% бактерий филокока в течение нескольких часов после нанесения и эффективность длится до 4 лет. То есть мировой опыт на сегодняшний день показывает, что краска должна быть ну, не только безопасной, но еще и может приносить э, пользу. Следующая у нас тема – это культура работы с лакрасочными материалами. Улучшение экологического климата – это не только сокращение лос в составе материалов, но и повышение культуры их потребления. Успешному сбыту, как правило, предшествует грамотное продвижение и активная популяризация тех новых качеств продукта, в данном случае красок, грунтовок, антисептиков, которые добавились к хорошо известным. Это и обусловило изменения в предпочтениях потребителей. Тренд отечественных производителей – придание краскам и лакам новых свойств, удовлетворяющих растущим потребностям клиента. Например, появление все более специализированных составов красок с разнообразной моющей способностью, эмалий со значительно усиленной, усиленной прочностью и долговечностью, антисептиков с широкой гаммой беззащитных свойств. И наша задача как поставщиков и производителей постоянно работать над повышением культуры применения ЛКМ. Обучающие курсы для продавцов, так и для специалистов должны стать нормой до появления или с первым появлением товара на полке, помочь распознать дополнительные факторы, которые влияют на характеристики покрытия, определить оптимальное решение системы покрытий и срок службы для конкретного применения. Также государство не должно стоять в стороне, а поощрять усилия по сохранению окружающей среды. На примере развитых стран Германия, США существуют налоговые льготы и другие для владельцев, производителей и покупателей, которые используют экологически чистые продукты. Но в чем, собственно, влияние культуры на рынок ЛКМ? Собственно, в том, что повышение культуры потребления дает потребителю возможность выбирать, а не идти на поводу психологического воздействия рекламных слоганов и недобросовестных продавцов, которым, абсолютно, которым абсолютен э, все равно, какой результат от применения получится. Рынок ЛКМ перенасыщен названиями и информацией. Зачастую потребителю очень трудно разобрать, какой продукт ему купить, при этом каждый хочет быть уверен в правильности выбора. Как раз в этом случае привитие культуры и важно в культуре самого консультанта и культуре информации кроется принцип решения поставленных задач в минимальные сроки и с максимальным эффектом. Насколько для потребителя важно то или иное свойство продукта, должен решать покупатель. Поэтому информация и культура ее донесения до потребителя есть необходимый инструмент как импортера, так и производителя. Касаемо потребителей, картина такая. Одни сиюминутно решают вопрос, не беря во внимание качество и экологичность ЛКМ, Другие э, рассчитывают на долгосрочную инвестицию, используя не только качественную продукцию, но и заботятся о своей окружающей среде. Да, именно своей, ее нет э, чужой, она вся наша с вами и никак не делится. Качество ретрансляруемой информации от импортера к потребителю через продавца. На что направлены усилия импортера? На управление выбором продавца и в конечном счете покупателя. Именно качественная информация ⁇ это первое знакомство покупателя с продукцией. И именно как произошло это первое знакомство, во многом зависит мнение о продукте и его действительной стоимости и покупаемости. Импортер ориентирован на материалы определенной направленности для заполнения пустующей или наоборот востребованной позиции на рынке, для скорейшего оборачиваемости потраченных средств и получения конечной прибыли. Однако без правильной и правильной изложенной информации обычно не получается правильно ориентировать покупателя и продавать ему товар. Количество и качество информации, ее вид и информативность напрямую влияют на выбор продавцов и покупателей, а следствием на прибыль предприятия и на экономику в целом. По сути, импортер может продать покупателю выгоды использования нового продукта, образа действий и мышления, ретранслируя правильную во всех отношениях информацию. Умение продавать информацию, идеи, решения и товары является ключом к выживанию в такой и только в такой последовательности порядок действий. Спрос, как и предложение, как не банально, формируется в данном случае импортером и продавцом, а желания и потребность у покупателя были, есть и будут. Рост профессионализма специалистов зависит от качества используемых материалов. Как там говорится, посадить дерево, вырастить сына, построить дом. Программа ⁇ Минимум э, ⁇ э, для сильного пола. Желание ее выполнить зачастую очень велико, особенно та часть про дом. Только вот как быть, если не имеешь никакого понятия, какой дом лучше строить и какие материалы для него выбрать. При этом и технологии строительства разные, и стоимость работ и материалы тоже разные. То же касается и комфорта. Стремимся получить его максимально. Комфортный и температура, и влажность, причем в любое время года, и воздух в комнатах чистый, свежий, и еще, чтобы глазу было приятно, и людям показать не стыдно, и не вредно для здоровья. Естественно, все это будет обеспечено лишь при использовании экологичных материалов и с соблюдением технологии мастерами высокой квалификации. Многие из нас имеют автомобиль, и как раз на этом примере можно точно отследить тенденцию роста профессионализма мастеров и роста качества используемых материалов и стоимость ЛКМ. Ни для кого не секрет, что автомобили окрашивают на автозаводах с применением высококачественных материалов и самых передовых технологий, где на это потрачено много сил, времени и средств. Другое дело, когда речь заходит о кузовном ремонте, когда каждый автовладелец хочет получить качественное, лак, качественное лакокрасочное покрытие в сжатые сроки, обращается на СТО в мастерские. Однако при этом какой ни был мастер стоимость ремонта достаточно высока, и какой краской будет покрашен ваш автомобиль определяет именно мастер по покраске, зачастую, а не сам клиент. Мастера по кузовному ремонту стараются использовать новейшие технологии в этом направлении и самые инновационные материалы. Соответственно, подтягивают свой уровень профессионализма к уровню используемых материалов. И мы, как потребители, им доверяем. Что нового скажете вы в этом? Казалось бы, ничего. Давайте зададимся таким вопросом, сколько времени и в какой степени мы контактируем с лакокрасочным покрытием дома и в автомобиле. Думаю, ответ понятен и ясен. Явный перевес в сторону дома, в котором мы живем. Самый большой промежуток времени. Вот две сравнительные характеристики: первая, при которой краска, авто, краска автомобиля, за которую мы платим дорого и при этом практически не контактируем с используемым материалом и хотим безупречного результата на долгий период времени. И второй, когда для ремонта помещения, в котором находимся практически половину своей жизни, а то и более, стараемся использовать наиболее дешевые материалы и ищем наиболее дешевых специалистов. С уверенностью можно говорить, что профессионал никогда не выберет дешевый и некачественный материал, ввиду, что он дорожит своей репутацией и своим временем. Важнейшими изменениями последнего времени в, в глобальной человеческой психологии возможно отметить тот факт, что средства вложенные в образование и повышение профессионализма рассматривается как инвестиция, а не как затрата. Мировая практика показывает также, что образование является наиболее эффективным средством повышения качества жизни и борьбы с бедностью. Визуальное созерцание яркого и при этом качественного продукта ⁇ это лучшее из возможного. созерцание. В истории философии аналогом было понятие интуиции. Слово созерцание в переводе с греческого умозрение или сосредоточение души, а также с английского состояние после полученной информации, когда происходит эффект остановки мысли, одномоментное схватывание или инсайт. Биологически мы все похожи друг на друга, наши организмы развиваются по единым законам, нам всем присущ инстинкт тяготения к прекрасному, и никто не желает болеть, печалиться, страдать. Каждому хочется яркого будущего, нового, неожиданного, интересного, разнообразного, живого, подвижного, оригинального, неповторимого, увлекательного, сильного и здорового. По натуре человек творец, и в каком-то смысле, э -э, каком смысле он творит, протестуя против скуки и бесцветности бытия. Э -э, человеку притит находить среди монотонного одноцветия окружения и потреблять одни и те же впечатления. Он старается как можно ярче, интереснее и интереснее раскрасить свое бытие э -э, то, что толкает его на творчество и в любой из избранных сфер жизни. И на примере, это один из объектов прошлого года. Получилось так, что наши партнеры из Грузии обратились к нам с вопросом, что мы можем предложить для детского садика в Грузии, потому что не все материалы, которые они располагали, удовлетворяли запросы заказчика. То есть основное это было качество экологичность материалов. И несколько просто фотографий. И мы предложили материалы, которые смогли. Была долгая работа по подбору, то есть тут интересно будет посмотреть вообще выбор окраски, скажем, объектов. И на примере вот Грузии, как бы, хотелось бы на примере Украины, но, к сожалению... Пока не встречалось такого. То есть детский садик, у них там разделен он на 4 секции, то есть по странам. И вот такая вот надпись тоже примечательна именно то, что в детском садике находится. Мы ее можем встретить у нас там уже в университетах, где-то в каких-то таких учреждениях уже, когда человек более подготовлен. У них же эта надпись на детском садике. Тоже для нас, можно сказать, взять, можно, можно взять как пример. И... Так, сейчас. А это как бы те моменты или то, что они вообще вот разукрашивали, применяли для детей. То есть и после того, как видишь даже через фотографии, не видя вживую самого этого объекта, ну приятно за то потраченное время, которое было, и то, как работа строилась. То есть они полностью все красили стены, ну полностью всю мебель, все полностью. То есть там небольшие пробнички даже цвет, то есть очень подходили интересно к вопросу. Спасибо за внимание. Спасибо, Сергей. У них есть вопросы, да? Вопрос вот, вы сказали, что нашим лакокрасочникам нужно перенимать опыт Евросоюза и Соединенных Штатов Америки. У меня вопрос, какой опыт? Опыт э, положительный или отрицательный тоже? Потому что э, опыт э, у стран Евросоюза и США есть и отрицательные, и положительные. Если говорить от США, не буду называть компанию, вы ее, может быть, если там, где вы работаете, знаете. Штраф два года назад, 3,5 миллиарда долларов за производство краски с повышенным содержанием свинца. И 15 миллионов, вторая компания, лидер тоже в Соединенных Штатах, Четыре года назад штраф 3,5 миллиона долларов за поставку 15 тысяч тонн краски с повышенным содержанием лос в систему Walmart. Так вот, я бы хотел, чтобы вы, как импортеры, об этом тоже рассказывали. Не только о положительном, а о отрицательном опыте тоже. Это очень важно. А второе, я хочу... Качество. это первый вопрос, а второй просто напоминание не напоминание, а совет э -э нужно когда говорить о западном опыте не говорить об этом об какой-то исключительности бизнес лакокрасочный как и все э бизнес Европы и Соединенных Штатов, делает э шаги в области экологии и безопасности не из-за э так сказать своего лучшего воспитания, а от того только, что на них давит общество и давит хорошо, и поэтому они делают. Это не мое мнение, это мнение президента ведущей компании в мире. Но он сказал, главное, он что... мне сказал так прямым текстом: Александр Сергеевич, не думайте, что мы э, более верующие, чем вы, и у нас лучше вот, менталитет. У нас просто лучше общество, которое нас давит, и мы вынуждены это делать. Вот все. Вот так нужно учиться у Запада. Но главное, что они это делают, а общество на них давит, это уже, я думаю, другой вопрос. Мы к этому тоже должны, наверное, прийти, когда будет та критическая масса, когда общество... Пересилит, и у нас все-таки будет уже другое понимание красочных материалов. А по первому пункту, естественно, в любой сфере нужно брать лучшее. И точно так и в нашей сфере рассматривать лучшие примеры. Есть как негативные, так и положительные моменты. И есть понятие тоже, не бывает безупречных материалов, бывает, например, тоже и какой-то заводской брак. Но он очень минимизирован, но он также есть, тут вот этого никто не скрывает. Главное об этом тоже говорить. И... Сергей. Да. Э мы не хотели бы, так сказать, заниматься распространением слухов, но все же да. э была такая информация о том, что вы планируете строить производство в Украине, не просто импортировать, а еще и строить производство. Это так, как-то можете прокомментировать, или это? Но это планировалось же? еще и ранее, то есть это, скажем, вот как программа на примере Польши, э она ведется в плане того, что это будут инвестиции. Вот, но тут все зависит от э экономической ситуации и так далее. То есть это прежде всего экономика просчитывают, насколько это выгодно, поэтому пока что сложно сказать. То есть это было раньше, еще ну, где-то с 2008 года планировалось. Но посмотрим, как будет дальше, пока ничего не могу сказать. Есть еще вопросы? Спасибо, Сергей. Спасибо.